Выясняем, почему стучит диск Валио. Вот мы его подзажали. Люфток небольшой, но отсутствуют демпферные пружины на этот ход. Вот этот стук у нас и вылез. Смотрим старая древняя Эксель. Но подпружинен. Если можно видеть, то она возвращается назад. Я так понимаю, по мере приработки она будет мягче работать. Состояние БУ, прошедшее 80 тысяч, ничем не уступает новому диску. Абсолютно, ничем. Абсолютно ничем.